В предыдущем уроке мы рассмотрели способы редактирования данных, но, к сожалению, они не всегда позволяют эффективно бороться с проблемными участками на кривых. Мощным инструментом борьбы с искажениями данных является построение сглаженной кривой – сплайна. В качестве примера рассмотрим данные аудио МТЗ с рассыпавшимся мертвым диапазоном. С помощью сплайна мы можем восстановить кривые во всем диапазоне частот. Для того, чтобы включить сплайн-аппроксимацию, необходимо нажать кнопку «Отображать сплайны». В основном окне появится красная линия «Spline». Теперь удалим рассыпанные значения и пересчитаем сплайн. Пересчитать сплайн можно, нажав клавишу Enter на клавиатуре или включив автообновление на панели «Аппроксимация». Благодаря сплайн-аппроксимации кривая в мертвом диапазоне восстановлена. Проводя сплайны, нужно руководствоваться следующим набором критериев. Первый критерий – общее понятие о магнитотелурических кривых. Компоненты импеданса и других передаточных функций – это гладкие кривые. В большинстве моделей модуль компонент импеданса – монотонно убывающие функции. Поэтому все участки нарушения гладкости или взрастания модуля импеданса, вероятно, искажены. Второй критерий – четверти фаз. Фазы основных компонент тензора импеданса должны лежать в своих четвертях. Для компонента XY в пределах от 0 до 90 и для компонента YX в пределах от минус 90 до минус 180. Третий критерий – дисперсионные соотношения. На панели «Аппроксимация» можно включить функцию «Дисперсионное соотношение» и нажать Enter. На графиках фазы появились синие линии. Они рассчитываются через соотношение Y-дельта по модулю соответствующих компонент импеданса. В большинстве моделей фаза и кривая, рассчитанная по дисперсионному соотношению, совпадают. На участках, где данные полностью удалены, используется дисперсионное соотношение для того, чтобы убедиться, что сплайн-аппроксимация проведена корректно. Дисперсионные соотношения соблюдаются для основных компонент тензора импеданса и всех компонент матрицы Везе-Паркинсона и для горизонтальных тензоров. Для дополнительных компонент тензора импеданса дисперсионные соотношения будут соблюдаться только в том случае, если модули дополнительных компонент близки или больше модуля основных. Согласование амплитуды с фазой для тензора импеданса и реальной и мнимой части для других передаточных функций – основной критерий качества сплайнов. Четвертый критерий – сплайн эффективной компоненты. Для того, чтобы выполнить этот критерий, выберем в функциях отклика эффективную компоненту. Теперь нажмем клавишу «Эффективный сплайн». На графиках в основном окне появились зеленые линии. Это сплайны эффективной компоненты, рассчитанные по сплайнам других компонент. Если по всем остальным компонентам сплайны проведены корректно, то сплайн эффективной компоненты должен совпадать с данными. На этом примере мы видим, что зеленая кривая проходит по данным, значит, по всем остальным компонентам все проведено правильно. На этом примере мы видим расхождение зеленой кривой с данными, значит, где-то на какой-то компоненте сплайн проведен некорректно. Пятый критерий – схожесть соседних кривых. В большинстве случаев разрез от пикета к пикету меняется плавно, поэтому соответствующие кривые на соседних пикетах должны быть схожи. Сплайны с соседних пикетов можно использовать в качестве опорных кривых и опираться на них при проведении сплайна. Для этого необходимо загрузить опорные кривые в меню кнопки «Загрузить». Опорные кривые отображаются по умолчанию линиями серого цвета. Они не участвуют в редактировании.